Привет подписчикам моего канала, привет всем, кто попали на этот канал и смотрят мои ролики. Тема сегодня автомобильная, в частности про сигнализацию, точнее не сигнализацию, а замена батарейки в пульте. Значит, сигнализация Мангуст, это уже все здесь вытершее, особо не видно, там модель, не будет видно. Значит, брелок. Сразу как покупал машину, так он с этого времени у меня и работает. Ни разу батарейки не менял. Ну и сейчас я попробую поменять батарейки, потому что уже не работает. Ну как бы так работает через раз, скажем. То есть уже дошло до того, что работает через раз. Значит, батарейка эта проработала почти 10 лет. 8 лет, как я покупал новую машину, и 2 года назад, значит, стала плохо работать. Ну, где-то 6 лет работает вот эта батарейка отлично. После этого, значит, что я сделал? Просто взял батарейку, чуть-чуть побил. Вот, и она отдавала еще дополнительно какие-то вольты. Значит, батарейка 12-вольтовая. Наверное, не самого лучшего качества. Но прослужила, я говорю, 8 лет. Значит, сейчас купил вот такую батарейку. Производитель GP. Вроде бы нормальный производитель. Ну и сейчас ее поставим на место старой. Надо не перепутать плюс и минус. Вот написано плюс, с этой стороны написано минус. Потому что если неправильно поставить батарейку, может сгореть пульт. Значит, батарейка на месте. Теперь скрутим этот пульт. Все работает. То есть в ближайших еще, я думаю, лет 5 все будет работать. Вот так вот. Так что насколько хватает, мне хватило, я же говорю, на 6 лет отличной работы. И еще 2 года после того, когда я просто сжал батарейку, она дополнительно еще отдавала мощность, еще на 2 года работы. В принципе, 8 лет работы для пульта, для такой батарейки, это нормально. Все, спасибо всем за просмотр. У кого есть какие-то комментарии, пишите под видео. Будут комментарии, будем общаться. Ну а на сегодня пока-пока и до новых встреч.